Всем привет! Представляем углошлифовальную машину Board BWS 1200 USR. Это компактная и при этом мощная болгарка с диском на 125 мм. Используется для резки и шлифовки металла и других материалов. Мощный двигатель на 1200 Вт позволяет долго работать без перерыва. Скорость регулируется от 4 до 11 тысяч оборотов в минуту. Благодаря этому можно эффективно обрабатывать различные материалы. Запускается болгарка плавно, без рывков. Для непрерывной работы кнопка пуска блокируется. Положение кожуха можно отрегулировать без инструмента. В комплекте боковая рукоятка, запасные щетки, ключ и защитный кожух.